Всем привет, дорогие друзья, с вами снова Лайм, и в этом видео я покажу, как можно сделать вот такой красивенький костер в Minecraft Pocket Edition на версию 0.12.1. Ну, она, в принципе, пойдет на 0.11.1 и на 0.11.0. Вот такой у нас получается красивенький костер, но только он немножко глючит, ну, это чуть-чуть, ребят. В принципе, вот такой он красивый получается. Тут я сделал что-то типа палатки, а тут бревна, на которых сидеть и жарить зефир и прочее. Ну, так, давайте я вам покажу, как его, соответственно, сделать. Давайте куда-нибудь подальше отлетим. Сюда давайте куда-нибудь. Для этого мы должны поставить один факел. Вот сюда, ну, посерединку, в любое место можем, в принципе, ставить. Вот, так, ну, давайте приступим. Мы возьмем лодку. В данный момент я беру сосновую. Она мне очень нравится, сама по цвету. И мы должны стараться на сам факел лодки. Если мы будем ставить, вот вы видите, не на факел, то они будут ломаться. Давайте сейчас попробуем. И мы просто так их закидываем как можно больше. И в разные стороны, чтобы типа был округленный как костер, а не так обычно. Все в одну сторону. Сейчас я почти закончил. Так. Ну, в принципе, хватит. Нет, давайте еще немножко побольше. Ай, блин, скосанул. Давайте отлетим, значит. Ну, это, ребят, не так уж легко может быть, когда слишком... Ой, господи, что за фигня? Когда чувствительность высокая, как у меня. Ну, давайте я сейчас уберу чувствительность. Так, чувствительность. Давайте какая-нибудь вот такая чувствительность. Сейчас. Вот так гораздо легче. Сейчас давайте закинем. Странно, что-то как-то у меня теперь сложно получается. Раньше все было гораздо легче, ребят. Ну и, короче, наверное, вы поняли, мы просто закидываем. Чем больше, тем красивее. Соответственно, и вот такой костер у нас получается, ребят. Ну, я сделал немножко неровно, но, соответственно, он получается вот такой достаточно красивый. Вот такой у нас костер получается. Ну, вот тут у меня получился покрасивее, ребят. Вот. Ну и, в принципе, на этом все, ребят. Вот и все, что я хотел вам показать. Подписывайтесь на мой канал. Привет. Ну вот, ребят, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите положительные комментарии. А с вами был Лайм. Всем удачи, всем пока.